أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, дорогие братья и сестры. Великая хвала принадлежит только Аллаху, всемогущему, всезнающему. Воистину благодарны рабы, обязаны крепче держаться Аллаха в этом мире, чтобы спасти себя в вечном жизни. Дорогие мои братья, держитесь крепче за Аллаха, поклоняйтесь и молитесь, придерживая 5 столпов ислама. Да поможет нам Аллах во всех праведных делах. Мои братья и сестры, клянусь моим Аллахом, Аллах всемогущий, всезнающий. Аллах дал нам много что в этом мире. Даже каждый глоток воздуха, который мы дышим, мы это должны расходовать на пути нашего Аллаха. Поэтому вы, если благодарные, если вы понимаете религию моего Аллаха, вы обязаны падать ниц перед Аллахом, поклоняться Ему. В этом мире мимо нас Аллах создал наших врагов, джиннов, дьяволов. Поэтому те люди, которые идут по стопам своих правителей, по стопам Ильхам Алиева, это хоть он верующий себя считает, хоть он неверующий себя считает, они все куфри, они держатся за власть Тагута. Они хотят стать и верующими мусульманами, но и следуют за сатаной, за дьяволом. Они не различают религию Аллаха. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в свое время говорил: будь вы проклят тогда, когда над вами будет управлять женщина. Сегодня вице-президент в Азербайджане, это Махрибан Ханум, управляет над всеми азербайджанцами как вице-президент. Неужели вы не признаете слова пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, или вы не уважаете этому пророку, который вам такие посун оставили, такие, чтобы у вас открылись глаза в этом мире, чтобы вы держались, Коран, Сунну придерживались? Понимаешь? Это позор, весь азербайджанскому народу позор, когда женщина управляет над вами. И вы еще хотите о религии говорить мне. Всякие басни вы там строите просто и своей тупой головой, не зная о истинной религии Аллаха. Вашими буквами вы хотите обманывать народа. Вы считаете, Азербайджан – это исламская республика, мусульманская республика. Какой он чертовской республика? Он не мусульманский. Он шайтанская республика. Завтра Иран голову поднимет. Вы сразу скажете: мы персы, мы хаджари, А сегодня вы говорите: мы азери-турки. А турки говорят: такие не бывает, азери-турки. Понимаешь, вы завтра Кавказ поднимется, вы скажете: мы лезгины. Понимаешь, вы лицемерский образ жизни, вы просто сами себя не понимаете, кто вы. Если татары поднимутся, вы скажете: мы татары, Если монголы поднимутся, вы скажете: мы монголы, Понимаешь? Поэтому
Вы сами себя не нашли места, и еще вы хотите о исламе говорить. Настоящие мусульмане, которые жили в Азербайджане, они оттуда убежали все. Никто не живет там, потому что это страна куфров. Я же заходил, мечеть, что ли, у вас, как это там называется? Два двери, один дверь для суннитов сделана, чтобы сунниты заходили, а второй дверь сделан для шиитов, короче. Понимаешь? Вот ваша религия. И вы тупорыли, короче, мы азербайджанцы. Азербайджан национальность нету. Тут вы стали азербайджанцами, азери-турки. А там азери-каджари, короче. Вот лучше вам выбрать настоящих своих отцов, до 7 отцов, своих дедов. Вот. Плохо, что Советский Союз не оставил у вас домовые книги, короче, вековые, которые от поколения поколения сдавали. Поэтому вы все заблудшие. Предали свой родственные связей, а пророк говорил, укрепляйте родственные связей. Этот черт, который выступает, хочешь меня видеть. Ничего, я тебе сам приведу, тебя приведут ко мне. Я посмотрю, время у нас будет скоро разговаривать с вами. Поэтому ваша религия в Азербайджане никакой религии нету, только там гнев моего Аллаха должен. У вас есть, который задницу дает, он тоже намаз делает. Говорит, я мусульманин. Бессовестные. Ислам принимает и все равно гуляет. Замуж уходит. Мужики, короче. Однополый брак у вас. И весь улицы геями стоят. Целый день ищут людей, с кем погулять. Понимаешь, бессовестная республика у вас. А вы говорите, они тоже азербайджанцы. А вы говорите, у нас все хорошо. В чем хорошо у вас? Я с вами разговариваю, что вы идете против Аллаха. Понимаешь, вы предали все интересы ислама. У вас ислам на словах, намаз не делает, вы говорите, мусульмане. Какие вы мусульмане? Черти. Какие мусульмане? Поэтому, если вы намаз делаете, придерживаете 5 столпов ислама, тогда вы должен отказаться от Ильхама Алиева, от Конституции, дьявольский, тагутский. Вы же видите, американцы хотят Кавказ мутить, чтобы уничтожить ваши семьи, детей, матерей, жен, всех, чтобы это Баку, чтобы ни один город не осталось. Вы же видите, НАТО что хочет Баку в Армении. Вас хотят просто использовать против России. А кто будет умирать? Лезгинский народ. От вас перья не останется. Вы тупые люди, просто тупые. Вы не догадываетесь, Азербайджан победит. Какой он победит? Азербайджан не будет уже больше существовать. Турция не будет, по предсказанию пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Турки это тоже израильские, все это. Азербайджан это Афганистане воевали против мусульман. Азербайджан в Ираке воевал против мусульман. И Азербайджан в Сирии воевал против мусульман. Азербайджан самая грязная республика, которая по стопам своих Америки, НАТО идет. Своими соседями Азербайджан не смог жить с Россией. Россия вам все условия давала в России, во всех рынках. И что сделал Ильхам Алиев? Начал похищать людей с России. И уничтожил ваши все, бизнесы, жизнь, образ, все.
А теперь вас будет всех призывать скоро и торпеду сделать на смерть. Вот к чему он вас призывает сегодня. А вы тупые там, кто там себя мулой считает, шейтаны поганые. Я вам одну говорю, вы тупые, не понимаете религии Аллаха. Не понимаете религии Аллаха. Поэтому ваше мнение между нами не совпадет никогда. Я вас призываю, чтобы вы поняли, ваш правитель несправедливый человек. Он хочет создать мутит. К чему он Туран создал? Вот, ребята умирают в Украине. Почему он поддерживает Украину? Почему Украину кто финансирует? Америка. Зачем он такие вещи туда лезет? У него голова не работает. Он тупой. Почему он лезет туда? Чтобы вас угробить завтра. Россия, чтобы вас уничтожили всех. Россия будет ракетами ударить в ваши города скоро, потому что Америка уже там, НАТО уже там. Россия обязана это делать. Россия обязана, и лезгинский народ обязан, чтобы эта зараза не зашел в Кавказ, чтобы в Кавказе все города, чтобы от Каспийского моря до Черного моря, чтобы не сравняли эти города, понимаешь? Лезгинский народ тоже обязан защищать Кавказ. Поэтому славянские народы, лезгинский народ, все кавказские народы, все обязаны объединиться сегодня. Потому что политика Америки, политика НАТО – это неправильная политика. А Ильхам Алиев их не щеныры. Хотят по Кавказу, чтобы кровь проливали, уничтожали все города, короче, сравнили с землей. Вот к чему вас призывает ваш шейтан. А вы ему не можете против него что-то говорить, бессовестные подлецы. И лаете против меня, который вас заранее предупреждает о наказании, которое на вас идет. Бессовестные. Ничего, Аллах вас скоро будет судить. Мои слова это вы скоро увидите, на своем шкуре будет испытать это все. И вы без ничего останетесь, без домов, без жизни. Вы будете скитаться по земле наказанным. Вот к чему вас призывает ваш президент и Мехрибан, который вы так любите. А пророк говорит, женщина не должен управлять над мужчинами. Тогда вы все женщины, получается, да? Разве пророк не прав? Я просто повторяю вам слова пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, а вы меня считаете, обзываешь кем только. Я знаю, вы сами есть черти, кто против меня идет. Нам хватит Азербайджан. Вам хватит трахаться там, шейтане проклятие. Ваши грехи уже все. Вы без благословения Аллаха там с кем попало гуляете. Понимаешь, брат с сестрой там гуляет. С кем только вы не гуляете там, короче. Без благословения Аллаха. Вы судный день, все ваши деяния, с кем вы гуляли, это все перед вашим родителем, перед мужем, вот так покажет Аллах. Не переживай. Этот день тоже придет у вас. Все на весах увидит ваш мужья, короче, отцы. И скажет, ты доволен с этой женой? Тогда муж скажет, нет, я недоволен, она гуляла, меня предали. И все, ваш место вечный ад. Вы будете, оттуда не выйдешь никогда. Проклятие. Бессовестные. И также ваши мужчины, которые бегают по бабам, они тоже будут наказаны. Предавали честь своих рода, своего рода, короче. Опозорили, покорились между ног женщины, как последний конченый тварь, короче.
Разве дает свою жену, или верность свою. Бегает за своими сестрами по отцу Адама, Понимаешь, вы бессовестной жизни ведете в Азербайджане. Ваши жены, ваши все, разврат Баку, это город разврата, город голубых там геев. И вы мне говорите, я несправедлив против вас, это все говорю, потому что это ваши грехи. Эти все грехи ваши поднялся до небеса. Сейчас кара, гнев Аллаха обрушится на вас, потому что такого тупого президента у вас в голове поставил, который не соображает религии Аллаха. Он есть грех дьявола, который по стопам своего беса идет, ваш президент. Поэтому вы следуете по стопам дьявола, ваших бесов. Всю систему Азербайджана, грязные системы, структуры все. Поэтому я вас призываю, выходите из мрака к свет, объединяйтесь к нам, лезгинам. Мы вам принесем мир, благословенный мир мы принесем. Понимаешь? Мы можем принести. Мы и Россию спасем с юга. Весь Кавказ я подниму против вас. Если вы будете поддержать американцев, НАТО, все. Турки не должен в Азербайджане находиться. Пусть они в своем доме живут. Потому что они клейма это НАТО. Они носят проклятые таутские законы, поддерживая НАТО. Турция не должен находиться в Хачмазе. Весь Хачмазе должен уничтожить. Это турков оттуда надо выгнать. Нам Турция не нужен там, войска Турции. Клянусь Аллахом, все будет уничтожено скоро. Пару ракет пойдет туда, по местам, ни один солдат живой не останется. Бессовестные. Вот чем занимается ваш грязный президент. Кислород закрыл вам полностью в России. И вы сегодня, как грузины, Саакашвили, тупой, к чему призывал народ? К США. Кто поедет на рынок США каждый день, товары покупать? Никто не поедет. Это дебили. Президенты не соображают. Мой сосед лучше, чем брат далеко, который живет. Родной хоть брат будет. Лучше сосед. Лучше соседом жить. Хоть он верующий, хоть он неверующий. Сосед есть сосед. У пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, сосед даже еврей был. Почему? Потому что сосед – это есть мир. С ним надо мир создать. А с Америкой как вы мир создадете? Он в другом конце через океаны. И ваш народ что, там мир может создать? Нет. Потому что это мучение. У вас нет правильного мышления, настроить себе жизни. Если жизни у вас нету налаженной, Ильхам Алиев возьмет себе миллиард, положит, а вас кинул. Все. И Пашинянам поделили там, давай, это показал вам рисунки, что и Карабах наш, что наш, это наш, обманул вас и все. А вы тоже, ура, бессовестные. Просто вас обманывает ваши бесы, дьяволы. И вы, это черти там, которые себя мула считаются, бородатые, выступают против меня. Мехрибана Шнир, Тебе кто там команду дал против меня идти? Ничего, время придет, сами азербайджанцы тебе привезут ко мне. Я разберусь с вами. Вы не думаете, что мы здесь одни. У вас враги много. Клановая система Азербайджана не должен. Весь клановая система Азербайджана должен в Магадане сидеть в тюрьме. Магадан отправить, чтобы лес повалил там. Начиная от Ильхама Алиева, они все должны лес повалить. Поэтому, дорогие мои братья и сестры, там лезгины себя, кто-то считает, мы лезгины, мы
нам устраивает Азербайджан. Вам устраивает геи, чтобы ваши дети вышли замуж за кого-то завтра. Или ваши женщины стали шлюхами, бессовестными, которые честь продает весь лезгинского народа. Их надо всех поголовно уничтожить. Не может контролировать. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, если тут человек будет контролировать свой язык и что между ног, войдет в рай. А вы ничего не можете контролировать, бессовестные. И у вас и язык ложь говорит, и между ног вы не сможете, на все 4 стороны открыто, бессовестные. И еще говорят, мы, мусульмане, каждый день грехи делает, совершает. Как в тюрьме там мне сказал один замначальник. А вот ты сидишь, гниешь здесь в тюрьме, говорят. А я гуляю, выхожу, гуляю со всеми женщинами. Ну как ты выбрал такой жизнь, а я выбрал такой жизни, с кем хочу, с тем гуляю, короче. Я говорю, с твоей сестрой тоже гуляет, да, кто-то, короче, тебя устроит. Тогда он понял. Этот дебил понял, что кому-то отцу, брату делать гадости, а ему этот гадость тоже так кто-то делает. Он согласен ради своего свою сестру отдать, кому попало, короче, или свою мать отдать, кому попало. Бессовестные. Поэтому вас называют Республика Азербайджан. Понимаешь, вы глаза открыли, видели только зина, только коньяк спиртной. Сегодня вы внутри мечетях спиртной продает, кафе делал. Понимаешь, бессовестный образ жизни вы для себя создали. Но Аллах хочет точку поставить на вас. Все. Поэтому я вам говорю, гнев Аллаха уже над вами скоро. Мне столько противно на вас даже смотреть, на вашу сторону смотреть. И вам говорит, ну я служу Аллаху, я обязан это все говорить вам. Если я не говорил бы, Аллах вас не уничтожил бы. Поэтому я говорю, чтобы вас Аллах скоро уничтожит. И вы увидите, никто вас не спасет. Но сегодня, если вы поймете меня, выйти из мрака в свет Аллаха, и вы поймете себя. Понимаешь? Я есть ваш свет, и я есть ваша свобода. Я принесу мир туда. Лучше живите с Россией. А Россией вы не можете жить, потому что Ильхам Алиев вас хотят уничтожить. Вы сколько лет там воевали с армянами? Лет 40. Грызли. Ну, сейчас будет с Россией. Не вы, а просто американцы будут вас использовать как половую тряпку. НАТО будет через турецкие войска вас использовать. Мы турки, иди торпеду, иди. Какие турки? Вы люди, блин. Вы люди. Мы турки. Какие турки? Мы туране. Какие туране, блин? Вы люди, мусульмане. Альхамдулилля. Держись крепче за Аллах. Посылай их. Нет принуждения религии. За что они воюют? Если религии у нас нет разрешения заставлять, чтобы они ислам принимали, российский народ. Нету, они сам, Аллах откроет, примет, это их не делает. Вам не дано навязывать свое. Вы своим национальным вопросом тоже не дано вам по религии Аллаха навязывать. Вот сегодня на нашей земле Азербайджанская республика пришел свою конституцию сделал. Мой дом в моем внутри, на моем земле, он создал себе дьявольские законы, а не законы шариата. Я, конечно, вам против иду, потому что вы создали дьявольские законы. У вас нет конституции, бисмилляхи рахмани рахим, а это обязано должен.
Если вы не признаете Аллаха, вы не признаете пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, по Конституции, после этого кто вы? Дьяволы, бесы, проклятия, все зло, что вы делаете, даже воздух дышать, вам же это зло. Говорить что-то подло. Понимаешь, вы себя отдали джиннам, дьяволам, бесам. Вот такие мулы, которые там без знания, черти, выступает. Мы прав, хорошо. Кого ты хвалишь? Грешников хвалишь, что ли? Грешников хвалят, бессовестных, которые каждый день там в городе столько людей пропускает. Или друг за другом бегает. Или в ресторанах кайфуют, пьют. Все против Аллаха, против пророка Мухаммада, саллаху алейхи вассалям, и против нас, мусульман. Поэтому ваша песенка спета, вы на вас точку поставит скоро Аллах полностью. А вы не думаете, Россия вас уступит? Нет, Россия тоже гнев Аллаха для вас. Это гнев обрушится на ваши головы. У вас есть спасение. Объединиться кавказским народом, защитить себя, прогнать, выгнать этих американцев, натовцев. Они на Кавказе не должны находиться. Вы должны объединиться кавказским народом, если хотите жить дальше. Понимаешь? Америка везде погадили. Вот Саддам Хусейна убили, всех, многих уничтожали. В Афганистане что сделал? Не. Англия, Америка, Франция, Азербайджан, все страны, которые собрались против кого? Против талибанов, против афганского народа. Бомбили города, деревня, все подряд, короче. Искали, наркотики таскали, все, короче. Мой близкий товарищ с Кабула говорит, Асул говорит, они все пришли сюда, чтобы наркотики поднять свои бизнесы. Захватили нашу территорию, чтобы наркотики больше размножать на нашей земле. Понимаешь, вот с таким намерением заходит, и азербайджанские системы, структуры под прикрытием начал таскать оттуда все наркотики. Отправлять эти наркотики с севера, зарабатывать деньги через рынки, миллиарды, короче. Вот тупые люди что делают? И вы верите этим, бессовестным. Я не говорю про... Потому что я таможню держал в одно время. Даже там перестрелки были, я забирал у них боями, короче. Я там даже... Министр МВД Дагестана пошел против меня, чтобы меня посадить. Я говорю, здесь наркотики, наркобароны, все хотят в России возить, я не пускаю через таможню. Ни один фур я не пустил. 3 месяца я не пустил там. Против меня весь МВД настроил на таможенном. Представляешь? Я ему сказал, я тебя устрою, подожди. И через Москву пришлось мне эти вопросы поднять. Почему? Потому что я тогда работал в Комитете права человека. Поэтому мою обязанность я выполнял и в Дагестане. Поэтому, уважаемые мои братья и сестры, есть там, ну, я не скажу даже, не могу говорить шакал. Шакал лучше, да, творением Аллаха. Любое животное, которое Аллах создал для нас, она все находится в своих слоях, короче, как Аллах создал. Даже червяк, который в земле находится, он тоже ухаживает за человеком. Аллах говорит, что в небесах, на земле все я подчинил человеку. Но обзывать это творение я не могу, потому что я это грех считаю. Но люди в подобии животных, они живут. Один человек бывает, как крыс, всегда ворует. Второй человек, как мышь, сидит, кушает. Не видит никого, короче, вокруг себя. Соседи, народ, близкий. Третий, короче, как волки нападает, оторвал, ушел, короче.
как свинья, как ишак, короче. У каждого характера у многих людей взято эти бесы, дьяволы живут в сердцах этих людей. У каждого человека своя психология, настроен какого-то животного. Понимаешь, они живут так. В этом мраке они постоянно с такими привычками думают, это мы на правильном пути. Бессовестный там выступает против меня. Ну, говори, Альхам Алию, почему ты своей женой штаной ходишь? Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, проклинал женщины, которые будет в брюках ходить. Эти женщины в рай никогда не войдут, потому что они свою задницу показывают всем нас, смотри, ты даже это не стоит, говорит, мужикам. А мужики, которые обтяжки ходят перед своими сестрами, перед детьми Адама, короче, показывают свое все, они тоже не войдут в рай. Это прелюбодеи, все они в ад войдут, проклятие. Потому что пророк Мухаммад проклинал. Но вы же видите, Ильхам Алиев, жена как в мини-юбках ходила, как в штанах ходит. Но это же проклятие женщина. Почему ты против нее не говоришь, против меня, говоришь, мусульманина? Бессовестный, черт. Бороду отпустил, ты хочешь против меня? Что ты поговоришь? Я знаю 100%. Ты работаешь на Министерстве национальной безопасности Азербайджана. На этих проклятых людей. В этом отделе, короче. Где расстреливал многих лезгинов. Поэтому то, что вы делаете, вы сами не ведаете, поддецы. Я вам говорю во имя Аллаха, чтобы вы себя понимали, не меня. Я вам по вашим сердцам я разговариваю. Ни один человек в рай не войдет, если в такими намерениями живет из правительства Азербайджана. Азербайджанские правительства хотят все города в Азербайджане превратились в пепел. А я для вас гнев Аллаха. В любое время я гнев Аллаха. Я вам не дам Америку, НАТО, чтобы Кавказы гадят, короче, против наших народов. Весь народ Лезгистана обязан воевать против Америки, против НАТО. Если они придут к нам войной, а турки из Хачмаза должны уходить. Это турки, которые пришли веками, всегда они мутят, короче. Сами ничего не делают, просто Кавказ мутит. Вам ясно сказал, все праведники, турки, только в Кавказ заходят, чтобы заработать деньги. Турки нам не нужен. Турки сейчас будут получать от Америки, от НАТО большие деньги, чтобы в Кавказе создать смуту. Поэтому турецкие войска сегодня в Хачмазе. Если они пришел войной, ни один оттуда живой не должен уйти. Всех надо уничтожать. Но чтобы их уничтожать, мы все должны объединиться. Потому что если мы их не уничтожим, наши матеря, наши дети, наши жены, наши все родные, близкие будут уничтожены. Мы даем им возможность, чтобы уничтожить нас. Поэтому мы, лезгинские армии, обязаны объединиться, взять за оружие, бороться за честь, совесть своего народа. Я вас к этому призываю. Азербайджан гадит на Кавказе. Эта республика не должна существовать. Эта республика будет уничтожать самих азербайджанцев тоже. Вы же видели, как Иран гадость делал Ирану. Я это заранее все знал, короче, что они сейчас оттуда гадость сделают им. Я даже представительство заранее все сообщал. Еще месяц назад все сообщал я им. Азербайджан говорит, нет, как нет, блин, я ваши мысли читаю, бессовестные. Аллах меня все открывает. Вы что, меня обманываете, что ли? Ваш образ жизни вы гадите просто на Кавказе, за Кавказе. Вы не должен существовать.
Я заранее писал даже в посольство Ирана, вот будет вот так. Но Иран все равно проиграет скоро, потому что они уже хотят по-другому. Они хотят против России создать изнутри. Но они хотят сразу на двух местах, потому что Израиль говорит, мы вас изнутри разрушим. Ну зачем? Израиль держит и НАТО под себя, и Америку под себя, и Францию под себя, и Англию под себя. Все деньги 95% мировые под себя. И настраивает, хочет, чтобы наши народы умирали. Это не должен. Вот Азербайджан кукла в руках. Что хотят, над Азербайджаном они делают. Поэтому, дорогие мои братья, размышляйте. Только религия Аллаха, ислам, Аллах говорит, до судного дня я защищаю, охраняю. Если вы будете в этом религии, Аллах вас будет защищать, охранять до судного дня. Если вы не будете в этом религии, вы будете наказаны, уничтожены. Вы найдете спасение от Аллаха только в его религии, в 5 столб ислама придерживаться. А то вы окажетесь вечно под проклятие этих таутских законов. Я открывал еще раньше, в Откровении Иоанна Богослова говорится, зверь двухголовый пойдет против матушки России. Матушка Россия предупреждает 2000 лет назад Иоанн Богослова, пророк Яхья, что через 2000 лет назад двухголовый зверь. Почему называется зверь? Потому что это власть зверя. Он охватил все страны, компьютерные системы. Он человеческим голосом говорит везде, короче. Он покорил людей, поставил на челях печати свои дьявольские. Но голова зверя находится в небесах, спутниковой связи. Глаза зверя находятся во всех домах. В сердце Брюсселя находится зверя. Понимаешь, вот этот зверь вас взял, подчинил. Вы сейчас без телефона, без ваши деньги, без этих не сможете. Вы покорны ему. Вы идете по стопам этих бесов, дьяволов. Вы подчинены автоматически компьютерной системе, которая из земли вышел. Вам ясно сказал пророк, из земли выйдет зверь. Вы же его образ не можем охватить, какой он себя представляет из ада, который вышел, это зверь. Понимаешь? Аллах всемогущий, вот такой огромный мир в небесах на земле, все подчинил человеку мозг. И все, что в небесах на земле, нам служит. И мы за это Аллаху восхваляем. Альхамдулиллах говорим. И через нас мир идет в нашу голову, через нас, через наше деяние возвращается к Аллаху мир. Поэтому, если вы желаете мир друг другу, дайте тот мир, который Аллах вам дал, а не чертовской мир, который дьявольский, который, понимаешь, друг другу, который гадости делает на земле. Бессовестные. Вы, как называть вас, я уже не знаю, вы и не мула. Хоть мула, хоть, чтобы стать мулой, 25 лет знаний надо, учиться. Вы пару строчки читали там и стали учеными сразу, бессовестнее. Чтобы ученый стать, вы должен отодвинуть это Ильхам Алиева, чтобы он гадости не делал за Кавказе и всем народам Кавказа. Как мы можем его поддержать, если он явно тянет НАТО в Кавказ, Америку в Кавказ?
чтобы уничтожили наши народы. А эти тупые лезгины, которые там Кусара, Хачмаз, Худат, везде, короче, живет там Азербайджан, нам устраивает Азербайджан. Азербайджан это огонь переводится, это в огне будет выгореть все лезгины. Я вас поэтому заранее предупреждаю, смотри, не обжигайтесь. Держитесь за свой род, за свой народ. Вы не можете азербайджанцем быть, или азербайджанец не может лезгином быть, или турк не может лезгином быть. Аллах каждому народу дал свой язык. Бессовестные. Если чтобы хочешь уважать своим до 7 отцов, поддержи свой род, весь род свой, до 7 отцов. И ваша прочность будет в этом находиться. Ваша сплоченность будет в этом находиться. А вы что делаете? Я его не поддерживаю. Считай, что меня не поддерживаешь, весь твой род ты не поддерживаешь. Поэтому вы бессовестнее остаете, без рода. Мы азербайджанцы. На вас тоже клейму поставили. Шейтанский клейму чертовской поставили на челях. И сколько лезгиней там за газет было расстреляно. За всякие мелочи. За Пиралские собиты были убиты, расстреляны. Сколько лезгинов. В тюрьмах Азербайджан издевались. А потом, говорят, мы братья с лезгинами. Мы братья с теми, которые азербайджанцы, которые ненавидят свою республику. Вот с ними мы братья, да. Потому что мы защищаем честь, и они защищают свою честь. И есть такие люди азербайджанцы, которые думают о чести, о своем роде, о родстве. Но они не должен, между нами война не должен. Мы как братья друг друга должны уважать. Но правительство Азербайджана это всем враг на Кавказе. Все народы, сколько есть, от Каспийского до Черного моря, всем народам враг это правительство Азербайджана. Все народы Кавказа обязаны заранее защитить. Все кавказские народы обязаны объединиться к лезгинам. Если они не поддержат лезгины, завтра их очередь, все их матеря, женщины, все будет под каблук, под копыты, короче, этих американцев, под эти сатанинские армии, короче, дьявольские, это НАТО, Турции, вот это все. Они мусульмане. Нет, они не мусульмане. Мусульманином, чтобы стать, Турция должен поменять свою конституцию, делать на сторону НАТО, закрыть свои и поднять ислам, религия. Никому больше не подчиняться, если турки мусульмане. Но они же не мусульмане. Турки сами уничтожили Османские империи, англичане поставили этого Ататурка. Англия помогала, короче, Ататурку, чтобы делать переворот против османов. Они предали свою религию, уничтожили. Сегодня что там, гейские республики создали, гейскую страну, и в руках у них Эрдоган как кукла. И он разговаривает против них, короче. Понимаешь? Поэтому мир не так создан, как вы думаете. Мир не так создан, как вы думаете, дорогие мои братья и сестры. Великая